Америка. Год 1932. Мне только что стукнуло 15. Но это был не веселый день рождения. В стране творится что-то неладное. У людей нет работы. Родители с трудом сводят концы с концами. Дети голодают. Эта беда называется кризисом. И в доме нашем стало уныло. Между отцом и мною словно кошка пробежала. Мне все чаще кажется, что он меня ни капельки не любит. В 1930 году отца перевели на неполную рабочую неделю. А теперь он совсем потерял место. Раньше он любил поговорить о том, что ему, дескать, никто не помогал встать на ноги, и всего-то он добился своим трудом. Вырос до сменного мастера, купил просторный дом и автомобиль. Но внезапно оказалось, что его трудолюбию, смекалке, грош цена. Я понимал, что отцу тяжело. Но зачем вымещать свои неприятности на нас? В последнее время школа стала моим убежищем. Учусь я хорошо, и учеба мне не в тягость. А после уроков мы с Хови запираемся в музыкальном классе и репетируем, готовимся к выступлению на школьном вечере. За роялем я забываю отцовскую угрюмость и хмурые лица обитателей чикагского Вестсайда. Музыку я люблю больше всего на свете. Могу сидеть за роялем часами. У Хови та же страсть. Нотной грамоты он не знает, зато умеет извлекать мелодии из гитары, губной гармошки и даже пластмассового гребешка. Но его любимый инструмент – старенькое банджо. Хови рано узнал, почем фунт лиха. Отца своего он не помнит, а матери до него нет дела. Но Хови никогда не жалуется на жизнь, любит веселье и шутку. За окном догорает сонный октябрьский день. Кажется, во всем мире царит спокойствие и довольство. Старухе природе все равно, есть ли у людей работа, наедаются ли они досыта. И я вдруг разозлился на природу за ее беспечность, за равнодушие к нашему беспросветному житью. Джош! Какая муха тебя укусила? Сам знаешь, Хови, что у нас дома творится. Не вешай носа, приятель. Мне и того не слаще.
приходи вечером к аптеке. Что-нибудь придумаем. И Джоя приведи. О, я раздобыл для него головоломку. Джой мой младший брат. Я не люблю, когда он ходит за мной как тень, а вот Хови с ним дружит. Ну да, своих братьев-то у него нет. Ну как, договорились? Нет, Хови, Джой не придет. Он рано ложится спать. А я приду. Приду, если отец разрешит. Дома ничего хорошего меня не ожидало. Мама молча выкладывала на тарелке дымящийся картофель. Отец сидел в своем кресле, мрачный как туча, и не успел я сесть за стол, как он принялся за меня. Где это ты шлялся до ночи? Должен сразу после уроков идти домой и помогать маме. Я репетировал. Стефан, это я разрешила Джошу задержаться в школе. На будущей неделе школьный вечер. Ему надо репетировать. Отец промолчал. Все точно воды в рот набрали. Джой вяло жевал, не поднимая глаз. И тут я допустил непростительную оплошность. Сделал я это не подумав, от того, что был голоден. Но ведь и раньше за ужином я часто задавал этот вопрос. Ма, картошки больше не осталось? Нет, не осталось. Если не наелся, пеняй на себя. Уж не думаешь ли ты, что раз по утрам разносишь газеты и получаешь за это ничтожные гроши, то это дает тебе право есть больше других? Стефан. Мама весь день гладит белье, чтобы купить еды на ужин, но она не просит добавки. Стефан, до чего же мы дошли? Попрекать детей лишним куском? Я с грохотом отодвинул стул, выскочил из-за стола и, выбежав на улицу, помчался по мостовой к аптеке. Хови уже поджидал меня. Не могу больше. Уйду, куда глаза глядят. Никогда не вернусь в Чикаго. Отец будет только рад от меня отделаться. Пожалуй, я отправлюсь с тобой, Джош. Да? А что скажет твоя мама? Ты что, смеешься надо мной? Да нет, просто боюсь, что она обратится в полицию и нас вернут. Да, можешь на этот счет не беспокоиться. А мы не пропадем. Не пропадем, верно, Хови? Еще бы. Ведь у нас есть наша музыка. Наймемся в какой-нибудь ресторан. Или танцевальный зал, да? Или танцевальный зал. И народ так и повалит, чтобы только нас послушать. Чикаго мне надоел. Он такой большой и уродливый. В провинции, наверное, дела идут получше. Верно. Айда на запад. Нет, или на юг. О, там зимы короче. Поедем в товарном вагоне. Смотри-ка, твой братишка. Джой? Ты чего? Что тебе надо, Джой? Я все слышал, Джош. Возьми меня с собой, Джош. Да нет, даже не мечтай. Ты слишком мал, Да ты будешь нам обузой. Хови, уговори его. В самом деле, почему бы не взять его, Джош? Да нет. Нет, ведь он умеет петь. Голос у него чистый, приятный. Он почти не фальшивит. Почти. Люди охотнее придут послушать ребенка, чем взрослого певца. Сказано, он останется. Я не беру его и точка. Да. Ну что ж, Джой, тогда поедем с тобой вдвоем. А Джош пусть командует кем-нибудь еще. Пусть командует. Как я не злился, в конце концов мне пришлось уступить. Той же ночью мы с Джоем, крадучись, вышли из дому со старым фибровым чемоданом, куда уложили кое-какую одежонку, рваное одеяло и несколько коробок спичек. Хови ждал нас в проулке с банджо и узелком под мышкой. Мы отправились на сортировочную станцию. Вокруг составов крутились всякие подозрительные типы, заглядывали в вагоны, ждали сигнала к отправлению. Среди них мы заметили одного довольно дружелюбного человека и решили обратиться к нему за советом. Простите, сэр. Ну?
Мы хотим попасть на запад. Не подскажете, какие поезда туда отправляются? Какое совпадение, приятель. Ведь и мне туда же. Да? Хорошо. Вон тот состав уходит в Айову после обеда. Вон тут. Это нам будет в самый раз. Меня зовут Билл. Меня Джош. Меня зовут Хови. А это мой братишка. Джой. Джош. Эх, уже 15 лет, как я в пути. Держитесь, Билл, ребятки. Со мной не пропадешь. Только, мне кажется, не стоит дожидаться отправления. Давайте заберемся в незапертый вагон и спрячемся за мешками. Ух ты, правильно. Нельзя вам прыгать на ходу. Это и для взрослых-то опасно. Так мы и сделали. Через час поезд тронулся. Вскоре Чикаго остался позади, и мы покатили мимо ферм, полей и небольших городков. Дробный стук колес вскоре убаюкал нас, но среди ночи в вагон вошли 2 железнодорожных охранника. Эй, вы! Вставайте! Через четверть часа будет станция, выметайтесь. Ну, детей хоть бы не трогали. Мы выполняем приказ, приятель, это наша работа. В вагонах полно безбилетников, мы не можем этого допустить. Когда поезд остановился, мы сошли. Было холодно и темно, только тускло светили станционные огни. Пыхтел паровоз, чертыхались потревоженные мужчины и подростки, которых охранники выгоняли из вагонов. Внезапно донесся какой-то гул, и в предрассветной мгле мы увидели, что на нас надвигается людская стена. В руках у горожан были дубинки и вилы, до нас уже долетали злобные выкрики. Эй, вы! Не с места! Давай, проваливай! У нас самих хватает голодных ртов! Проваливай отсюда по добру, по здорову! Ну, чего вы хотите? Чтоб мы под колеса бросили, что ли? Да, угадал! Именно этого мы и хотим! За мной, ребята. Как только поезд тронется, мы снова прыгнем в вагон. Ладно. Больше ничего не остается. Я помогу малышу, а вы держитесь поближе. Когда, наконец, раздался гудок и поезд тронулся, люди побежали вслед за вагонами, готовясь к прыжку. Видно, охрана махнула на все рукой. Нельзя же сбрасывать людей под колеса. Билл поднял Джоя, как куль с мукой, и швырнул его в пустой вагон. Потом я ухватился за половицы вагона, подтянулся и перемахнул внутрь. Присев на корточки, я протянул руку Хови, но он почему-то замешкался. Джош, держи банджо! Осторожно! Встречный поезд! Джош, держи банджо! Банджо коснулась моих рук, и в тот же миг я увидел, как локомотив пассажирского экспресса подкинул Хови и бросил его на рельсы. Я едва не прыгнул вслед за ним. Куда? Назад! Крепкие руки Билла схватили меня и швырнули в угол вагона. Хови! Хови! Весть о гибели Хови облетела состав, и охранники нас больше не трогали. К вечеру мы сошли с поезда. На крошечной станции никто не обратил на нас внимания. К нам подошел Билл. Он уже успел зайти в станционную лавку. В руках у него было с полдюжины консервных банок. Мы тут надумали готовить ужин. Пошли с нами. Нет, спасибо, Билл. Спасибо. Только мы не можем терять времени. Ну что же, желаю удачи. Спасибо. Проситесь на попутные машины, а к поездам, после того, что случилось, близко не подходите. Вот банка бобов. Ну, надо вам все-таки подкрепиться. Ой, спасибо. Прощайте.
Билл зашагал по шпалам, ни разу не обернувшись. Когда он исчез, мы с Джоем сошли с насыпи, шли молча, крепко держась за руки. Никогда еще Джой не был так дорог мне. Пересекли поле и укрылись от студенного ветра в заросшем травой овражке. Надо поесть, Джой. А потом решим, что делать дальше. Вот, возьми свою долю. Ты чего? Джой! Ну ты чего? Ну, может быть, ты вернешься домой? Ну, хочешь, я отвезу тебя в Чикаго на попутных машинах? Отец тебе даже обрадуется, а я попытаюсь счастья в одиночку. Нет уж, Джош, я без тебя не вернусь, куда ты, туда и я. Трудно нам будет без Хови. Не надо. Не надо об этом, Джош. Прошло несколько недель, как мы ушли из дому. Надежды найти работу все уменьшались и, наконец, совсем исчезли. Все чаще нас одолевало отчаяние. Джой, ну неужели нет на земле места, где нам будут рады? Совсем не обязательно играть на пианино, лишь бы заработать нам на 2 завтрака. Конечно, какую угодно работу. Рыть канаву, чистить выгребную яму. Лишь бы только заработать. Мы брели по дорогам на юг. Наступили холодные ноябрьские дни. Мне казалось, что нам ничего не остается, как выйти в поле, чтобы позволить морозу прикончить нас. Однажды утром нас обогнал тяжелый грузовик. Куда вам? А все равно куда? Все равно. Вы местные? Нет, мы из Чикаго. Мы в дороге с начала октября. А родители? А мы сами по себе. Я везу груз в Нью-Орлеан. Хотите на юг? А вы возьмете нас? У нас ведь нет ни цента. Мы бы помогали вам, чем могли, а? Залезайте. Я и сам не раз бывал на мели, знаю, что это не сладко. Подсади малыша и влезай сам. Опа! Вот так, ну. Так. Садись. Спасибо. Братишка твой мал еще для таких прогулок. Да, ему всего 10. Ну, упросил взять его с собой. Что у вас дома стряслось? Почему вы убежали? Мне бы не хотелось говорить об этом. Ну, не надо. Только как бы полиция не намылила мне шею за помощь малолетним беглецам. Ты сказал, что у вас нет родителей. Это ведь неправда? Я сначала заколебался, но потом решил выложить ему все. Как дела нашей семьи шли все хуже и хуже, как я поссорился с отцом и как надеюсь устроиться где-нибудь пианистом. Да чего толстосумы довели страну? Ну, не сдобровать им. Скоро они пожнут бурю. К вечеру повалил снег. В сгущавшихся сумерках мы остановились у маленького придорожного кафе. Свет его окон едва пробивался сквозь метель. Пора перекусить. Пойдем. Но у нас нет ни цента. Это я уже слышал. Бифштексов я вам не предлагаю, а на суп и котлеты наскребем. За мной!
Лони! Лони, привет! Привет. Да ты не один. А как видишь, со мной ребятишки из Чикаго. Здравствуйте. Здравствуйте. Привет! Привет, ребятки! Едут в Луизиану. А скажи-ка, Бесси, Ну? вот то старенькое пианино, оно по-прежнему у тебя в соседней комнате? Конечно. Ты что, занялся сбором утиля? Нет, нет. Вот этот парнишка говорит, будто умеет играть. Да. Давай послушаем его, пока жарится котлеты. Давай. Ну, играй. Мелодия была простенькая, но Лонни, официантке, повару и другим посетителям кафе она понравилась. Когда я кончил играть, они наперебой стали уверять, что я наверняка найду работу. Лони, вот тебе адрес моего двоюродного брата Пита Харриса. Вырос он здесь, в Небраске, но уже 20 лет живет на юге. У Пита свои балаганы недалеко от Батон-Ружа. А кто знает, может, у него найдется место для этого мальчика. Ты не будешь проезжать Батон-Руж? Ну, я заверну туда специально, это мне ничего не стоит. Ага. Пит добрый человек. Он всегда готов помочь тому, кто попал в беду. Скажи ему, что Бесси Дженкинс просила за мальчишку. Пит мне не откажет. Официантка не была красавицей, но в тот миг она мне показалась прекрасной феей, доброй волшебницей. Мы устроились на ночлег в крытом грузовике, укутавшись в одеяло, которое дал нам Лонни. Короткие зимние дни сменялись долгими вечерами. Грузовик Лонни накручивал мили. Зимняя стужа отступала перед теплыми ветрами с юга. Мы въезжали в новый, добрый мир. Лонни поможет мне найти работу, и все у нас наконец-то наладится. И вот мы у цели. Балаганы стояли на просторном лугу. Попали мы туда в разгар представления. Ярко горели сотни цветных лампочек, взрывались петарды, грохотала музыка на карусели. Побродив по балагану, мы, наконец, отыскали тент, над входом в который красовалась надпись «Пит Харрис». Мы вошли внутрь и увидели, кого искали. Здравствуйте, сэр. Здравствуйте. Здравствуйте. Мы к вам от Бесси Дженкинс. Она просит вас принять участие в этих детях. Вот это вот старший, Джош, здорово играет на рояле. А Джой неплохо поет и аккомпанирует себе на банджо. На банджо? Да. Так вот, не найдется ли у вас для них работы, сэр? Я бы и рад оказать услугу старушке Бесси, но времена такие, что людям не до развлечений. Не знаю, долго ли еще сам продержусь. А, да, понятно, сэр. Фирма, где я работаю, каждую неделю увольняет водителей. Вот. Да, в любой день может настать и мой черед. Так что я знаю, как дело обстоит. И все-таки, сэр, ну хотя бы послушайте, как мальчик играет. В кафе
у Бесси он прям всех удивил. Ну, так и быть, послушайте, можно, это денег не стоит. А насчет работы ничего не обещаю. Ну, начинай. Что ж, это совсем не дурно. А, что верно, то верно. Джош лихо управляет с этим ящиком. Но я уверен, что он понравится вашим посетителям. В другое время я бы, не задумываясь, взял его. А тебе, приятель, наверное, тоже досталось. Это уж точно, сэр. Не сладко нам было, пока не встретили Лонни. Только нельзя нам быть больше ему обузой. В конце концов, мы же не его дети. Да, понятно. Ну, делать нечего. Я тебя беру, приятель. Ты здорово играешь. Здорово. Пожалуй, от тебя будет прок. $5 в неделю плюс еда и ночлег для вас обоих. Ну как, устраивает? Еще бы, сэр. Большое спасибо. Да мы и мечтать об этом не могли с Джонни. До свидания, Лонни. Рад был с вами познакомиться. Я позабочусь о мальчиках. Надолго, впрочем, загадывать нельзя. Спасибо, мистер Харрис. Спасибо. Ну, счастливо оставаться, ребятки. Через неделю-другую я снова буду в этих краях. Если, конечно, меня к этому времени не уволят. И обязательно заверну к вам. Ну, а не встретимся, так напишите мне, как идут дела. Вот, держите. Мой адрес. Лонбромер, Омаха, штат Небраска. А? Обязательно напишем, Лонни. Большое спасибо вам за все. Мы вас никогда не забудем, Лонни. Ну. Пора. Придется всю ночь крутить баранку, чтобы наверстать время. Ребята, я все время буду думать о вас. Но если случится что, сразу дайте знать. Все, что смогу, я для вас сделаю. Утром нас разбудил лилипут. Странный человечек со старческим личиком, а ростом не выше 5-летнего ребенка. Вставайте, новички. А то без завтрака останетесь. Меня зовут Эдвард С. Кенсингтон. Очень приятно. Здравствуйте. Вот так. Ну, а теперь скорее в столовую. Вы здесь встретите много замечательных людей. Да, балаганщики славный народ. А скоро придет наша общая любимица Эмили. О, я уверена, вы с ней подружитесь. А Эмили тоже выступает? Еще бы! Эмили, это звезда балаганов. Без нее мы давно бы сели на миль. А вот и она. Вошла высокая женщина в пестром клоунском костюме и огромных башмаках из красной кожи. Здравствуйте. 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 Пит мне о вас рассказал. Надеюсь, вам у нас здесь понравится. Вот уж не думал, что женщины тоже бывают клоунами, особенно такие красивые. Что делать? Женщинам нужно кормить детей, у меня их 3. На что теперь не пойдешь ради куска хлеба? Мы тоже знаем, что такое голод. И мы будем рады любой работе. Да, а что мы будем делать? Пит велел вас постричь, привести к нему. Он сам вам расскажет, что вам делать. Так началась наша жизнь в балаганах. Пит дал мне узенькие брючки, желтую рубаху и клетчатый жилет. В этом наряде у меня был очень нелепый вид. Моя работа заключалась в том, чтобы громко играть на рояле модные песенки и зазывать посетителей в шатры. Конечно, я мечтал совсем не об этом. Но ничего не поделаешь. Работа есть работа. $5 на дороге не валяются. Джою Пит Харрис тоже нашел занятие. Да, я ходил среди балаганов с банджо, и мне перепадало по несколько медиков в день. Публике он нравился. А Лонни все еще не приезжал.
и мы послали ему письмо. Приближалось Рождество. Я все чаще думал о доме. По-прежнему ли выстраиваются очереди у биржи труда в Чикаго? Нашел ли отец работу? Как поживает мама? Джой написал родителям письмо, что у нас все хорошо. Джош, может, черкнешь? Я уже взял было перо, но раздумал. Мальчики, вот что я вам скажу. Нам всем необходимо развлечься. Давайте кутнем на Рождество. Эдвард С. и вы, мальчики, приходите ко мне. Угощу вас какао и булочками с патокой. Итак, я вас жду. В рождественский вечер, тщательно умывшись и начистившись, мы отправились к Эмили. Жила она в вагончике, стоявшем на запасных путях. Здравствуйте, Эмили! Здравствуйте, здравствуйте! Желаем веселого Рождества! Желаем счастья! Будьте здоровы в новом году! Спасибо, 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 друзья мои! И вам желаю удачи! Проходите, проходите! Спасибо! Привет, джентльмены! Рад видеть вас в полном здравии! Веселого Рождества! Веселого Рождества, мистер Харрис! Пит сделал нам сюрприз. Принес жареных цыплят и пирожные. И теперь у нас будет настоящий рождественский Мы от души веселились в тот вечер. Пит Харрис внезапно исчез, но вскоре появился в маске Санта-Клауса, Деда Мороза. Он вручил подарки сынишкам Эмили и не забыл про Джоя. Мне достался перочинный ножик с костяной ручкой. Перочинный ножик с костяной ручкой. Потом мы решили отправиться к балаганам, чтобы попеть рождественские гимны у рояля. Вышли из душного вагончика и гурьбой зашагали по шпалам. Ой, повеселились. Как вам у нас нравится? Здорово. Я же говорю, что балаганчик. Конечно. Над балаганами сверкало странное зарево. Джош! Это пожар! Нас охватило беспокойство. Мы бросились бежать, и вскоре страшная картина предстала перед нами. Половина шатров обуглилась и превратилась в пепел. Среди руин безмолвно высилась карусель. Ярко раскрашенные лошадки почернели от копоти. Вокруг стояли пожарные машины, полицейские, карета скорой помощи, люди с красными от дыма и слез глазами. Пит Харрис бросился помогать пожарным. Какой ужас! Какой ужас! Бедный Пит! Сможет ли он все начать сначала? Господи, какое несчастье! Что теперь с нами будет? Не надо смотреть на это. Вернемся ко мне, уйдем отсюда. Джош, уйдем отсюда! Эмили словно подменили. Лицо у нее стало суровым и непреклонным. В вагончике она молча, без улыбки, подала нам чашки с кофе. Мы сидели хмурые, подавленные, как вдруг вбежал Пит Харрис. Ну что, раскисли? Ничего, ничего, все будет хорошо. Мы все восстановим, вот увидите. Конечно, на это потребуется время. Денег, правда, в обрез. Но я сумею вывернуться, и как только открою, снова возьму вас всех на работу. Понятно, мистер Харрис. Вам сейчас не до нас.
Мы и так благодарны вам за все. Да не надо меня благодарить. Да не беспокойтесь, мы с Джоем не пропадем. Не пропадем. Я скопил почти весь наш заработок. У меня теперь $18. Ого, этого хватит надолго, если вы будете бережливы. Вот что, пожалуй, лучше всего вам поехать на время к тому водителю, Лонни, в Небраску. Видно было, что вы ему полюбились. Правда, неизвестно, как у него у самого дела. Вот вам еще $2. Да ну что? Для ровного счета. Спасибо. Не надо меня благодарить. Рад был бы сделать для вас больше, но сами знаете, как обстоят дела. Мне надо позаботиться об Эмили и ее детишках. До свидания. До свидания, мистер Харрис. До свидания. Спасибо. Ну, до свидания, Эдвард. До свидания. Прощайте, Эмили. Прощайте. Никогда вас не забуду. Желаю удачи. Пишите мне. Да, Эмили. Дорогие мальчики, вы, наверное, не поймете, как я дорожил вашей дружбой. Мне станет так одиноко без вас. Но моя любовь будет вам верной спутницей. Спасибо. И снова мы бредем по шоссе. Мимо мчатся легковые машины и грузовики. Ветер свистит в телеграфных проводах. Ох, как же я не люблю ветер. Яркое утро, закатное небо, лунная ночь — все это наполняет людей надеждой. Но только не ветер. Он больно хлещет по лицу, завывает, шепчет одному ему понятные тайны. Ветер не вселяет надежд. Ничего доброго не обещает. Недобрый ветер. Джош, оглянись-ка, какой шикарный лимузин. Какой лимузин? Это Кадиллак. Я видел такие в Чикаго, когда хоронили знаменитого гангстера. Смотри-ка, он останавливается. Эй, джентльмены! Садитесь, юные джентльмены. Нам кажется, по пути. Сэр. Меня зовут Чарли, но фамилия вам не нужна. Вообще, работенка у меня такая, что лучше держать язык за зубами. Да, сэр. Угу. Ни о чем меня не спрашивайте, все равно не отвечу. Ну-ну, поехали. А имеете ли вы представление, джентльмены, что за груз в этой машине? Нет, сэр, конечно, нет. Откуда нам знать, сэр? Я бы, понятно, не стал откровенничать, с кем попало, но вам как будто можно доверять, а? Но мы ведь ни о чем вас не спрашиваем, Вы сэр. правильно делаете. Я умею отшить тех, кто сует нос в чужие дела. Ну так вот, под днищем машины привинчен бак. Ага. Огромный бак. Такой бак галлонов на 100. Догадайтесь, что в нем? Молоко? Это машина для перевозки молока, верно? Ах, приятель, какое молоко! Ну и насмешил. Нет, не молоко, а виски. Виски? Да-да. Прекрасное контрабандное виски. Ну, конечно, риск большой, но зато и платят мне по-царски. Но, сэр, вас могут выследить полицейские. Вот именно, братишка. Именно в этом и состоит риск. Только если они за мной увяжутся, я нажму на эту кнопку. Видишь? И все виски прольется на дорогу. Все, до капельки. Останется пустой бак, а в законах ничего не сказано насчет пустых баков. Ловко, ребята, а? Ловко. Он вез нас до вечера и всю дорогу хвастался, не умолкая. Теперь нам стало ясно, почему он нас подобрал. Чтобы было перед кем похвастать. Когда стемнело, он остановил машину в каком-то городке. Так, прежде чем мы расстанемся,
я угощу вас ужином, а? О, сэр. Пойдем? Мы с Джоем выбрали в меню самые дешевые блюда, а Чарли заказал себе большущий бифштекс. Поев, мы еще долго сидели за столиком, слушая нелепые россказни Чарли. Наконец он достал бумажник, чтобы расплатиться, и стал рыться в нем. Да, обидно менять 20-ку. Счет-то чепуховый, но мельче меня нет. Ну ничего, сейчас разменяем. Эй! Да, сэр. Что вам угодно? Вот. Ой, извините, сэр, у меня нет сдачи. Дурные примеры заразительны. Меня вдруг тоже охватило желание прихвастнуть. Мол, и у меня водятся деньжата. Постойте, я вам сейчас разменяю, сэр. О, да у тебя неплохо идут дела, братишка. Помахав своей банкнотой, он протянул ее мне, забрал мои доллары и расплатился с официанткой, оставив щедрые чаевые. На улице мы с ним расстались и отправились искать ночлег. Ну и хвостун. Да, гангстерский прихвостень. Во мне стало расти смутное беспокойство. Я заметил, что у Джоя тоже довольно унылый вид. И тут я понял, что мне не удастся расплатиться за ночлег. Нельзя же в самом деле в уплату 50 центов предлагать 20-долларовую бумажку. Джой словно читал мои мысли. Ничего, Джош, у меня еще осталась кое-какая мелочь. А завтра разменяем эти 20 долларов в каком-нибудь магазине. В бедном квартале мы отыскали подходящий дом, и хозяева за $5 пустили нас переночевать. Утром подморозило, погода заметно портилась. Я поглядел на дырявые ботинки Джоя и решительно направился в обувную лавку. Доброе утро, сэр. Доброе утро. Доброе утро. Что угодно, юные джентльмены. Пожалуйста, теплые боты для моего брата. Ага. Для меня. Теплые боты. Минуточку. Теплые боты. Сейчас подберет. Вот теплые боты. Вот, извольте, эти будут как раз впору. Ну, давай, меряй. Да, думаю, можете не примерять. С вас $1,5. У меня только 20-ка. Дайте, пожалуйста, сдачу. Так. Ну-ка, дай взглянуть. Пожалуйста. Где ты ее украл? Ну, сэр, мы ничего не крали. Мы работали в балаганах. Ага. Мы целый месяц копили эти деньги, а потом обменяли их. Вот. Складно врешь. Только где это видано, чтобы у мальчишек водились такие деньги? Сэр, мы работали, мы вот честно что, работали. Детки, только пикните, и я вас надолго упрячу. Младшего отправят в воспитательный дом, а ты, дружок, и для кутузки годен. Сэр! Ну, так уж и быть. Берите боты. Ассигнация останется у меня. Передам ее в полицию. Пусть проверят, не фальшивая ли. Я знал, что мы у него в руках. Вор, лжец. Он мог выдумать про нас любую небылицу, и ему бы поверили. Нам ничего не оставалось, как подхватить коробку с ботами и выйти из лавки. Хозяин, прищурив глаза, смотрел нам в спину с гадкой ухмылкой. Вор, ворюга, дернул же меня расхвастаться перед этим Чарли. Были бы у нас мелкие деньги, этому негодяю и в голову не пришло бы прикарманивать наши доллары. А во всем виноват я. Я виноват во всем, Джой. А я на тебя не в обиде, Джош. Ведь ты купил мне боты за $20. У кого еще есть такие? За $20? Да. Вот эти боты? Эти боты. Эти боты за $20, Джой! Эти боты за $20! Эти дырявые боты! Хорошо, хоть мы не разучились смеяться. Да и нет смысла горевать, ведь потерянного не вернем. Боты за $20 только у тебя, Джой.
Следующие несколько недель мы все больше шли пешком. Ветер дул сильнее и сильнее. Снег становился глубже. Каждая миля пути давалась нам с трудом. И только мысль о скорой встрече с Лонни поддерживала наши силы. Мы достигли штата Небраска, где жил Лонни, в последнюю неделю февраля, в конец уставшие, голодные, без гроша в кармане. Меня трепала лихорадка. Со мной творилось что-то неладное, но я ничего не мог поделать. На окраине какого-то городка мы отыскали заброшенный сарай и в пустой бочке из-под мазута развели огонь. Джош, а нам, пожалуй, придется отдохнуть здесь несколько дней. Надо набраться сил на остаток пути. Придется, Джой, а то не дойдем. Не дойдем. Утром я совсем разболелся и не смог встать. Джой не стал меня будить и отправился на поиски еды один. У меня был жар, глаза слепались. Джоя не было очень долго, и я, превозмогая слабость, отправился его разыскивать. Кружилась голова, мысли путались. Короткий зимний день быстро кончился, на улице стемнело. Я не знал, где искать Джоя, и брел вслепую. После долгих поисков я решил возвратиться в сарай и дожидаться его там, но заблудился. Вокруг была непроглядная темень, поднялась метель, я сильно закашлялся, споткнулся обо что-то и упал. Попробовал подняться и не смог. Не хватило сил. И вдруг мне показалось, что я снова совсем маленькой. Лежу у отца на руках, прислонясь к его плечу. Он гладит меня. Лонни, посмотри. Кажется, он приходит в себя. Надо бы дать ему еще бульона. Подержи ему голову, Дженни. Хорошо. Вот так. Хорошо. А я постараюсь его покормить. Вот так. Вот так. Молодчина. Тебе уже лучше, Джош? Ох, и напугал ты меня. Лонни, как я сюда попал? На тебя наткнулся один прохожий. Ты лежал на обочине дороги в 50 милях к югу от Омахи. А в кармане у тебя оказался мой адрес. Мне сообщили, и мы с Дженни, это моя племянница, привезли тебя сюда, к нам. Хорошо. А где Джой? Вы нашли его? Джош, ты слишком слаб. Тебе трудно говорить, но все-таки припомни, где и как вы расстались. Собравшись с мыслями, я рассказал ему все, как было. Нет, если Джой погиб, то я не хочу жить. Да не погиб он. Уверен, что у него все в порядке. Джой так нравится людям. Мы отыщем его, даже если придется прочесать всю Небраску. Ну, а теперь спи, Джош. Тебе надо набраться сил. Не беспокойся. Я позабочусь обо всем. Нет, мне уже лучше. Я долго здесь не пробуду. Не могу быть для вас обузой. Пробудешь столько, сколько потребуется. А вас не уволили? Нет, мне повезло. Меня, правда, сняли с дальних ездок, но я до сих пор умудряюсь сводить концы с концами. Да теперь главное, чтоб ты поскорей поправился. И ни о чем не беспокойся, Джош. Я найду твоего братишку. Найду. Спи. Лонни поднял на ноги весь штат.
Джоя искали в Омахе, Линкольне и других маленьких городках. Проверили даже все тюрьмы. Джой легко мог угодить туда за бродяжничество, но нигде не нашли. Однажды Лонни вернулся домой с работы. Мы поужинали на кухне, и Дженни включила радио. Диктор говорил что-то про маленьких бродяг. Сотни маленьких бродяжек скитаются по стране. Это дети безработных, разорившихся фермеров, чьи отцы не могут прокормить их. В дождь и стужу они бредут по дорогам без цели, подвергая себя смертельной опасности. Сегодня у нас в пригородах Омахи полиция обнаружила в ветхом амбаре 8 укрывавшихся от непогоды детей. Среди них 2 братьев из города Де-Мойна, девочка из Детройта, 10-летний мальчик из Чикаго, похожий на русоголового ангела. Старая банджа заменяет ему арфу. Дети были доставлены в больницу. По свидетельству врачей, они страдают различными формами истощения. Эту ночь они проведут в тепле, окруженной заботой. Лонни, 10-летний мальчик из Чикаго с банджо. Это же, наверное, Джой. О, не волнуйся, Джош, не волнуйся, я сейчас поеду на радиостанцию, а оттуда в больницу. Я его разыщу. Пусть на это уйдет вся ночь или даже целая неделя. Я с вами. Можно мне с вами? Не говори глупостей, Джош. Хочешь снова заболеть? И потом еще неизвестно, в каком состоянии Джой. Может быть, придется выхаживать вас обоих. Оставайся дома. Казалось, Лонни отсутствовал целую вечность. Может быть, произошла ошибка. Вдруг оказался еще один русоголовый мальчик из Чикаго, не расстающийся со старым банджо. Наконец, к дому подъехала машина. Я услышал шаги Лонни и распахнул дверь. Он вошел, неся на руках Джоя. Джош, а? Джош, вот этот вот молодой человек утверждает, что он знаком с тобой. А? Привет, Джой. Привет, Джош. Чертовски рад тебя снова видеть. Тут я отвернулся, чтобы он не заметил моих слез. Лонни, Дженни и я вместе выхаживали Джоя, и его дела быстро пошли на лад. Лонни написал письмо нашим родителям, и вскоре пришел ответ от мамы. Она писала: «Нам с отцом не будет покоя, пока вы не вернетесь домой». Нам с отцом не будет покоя, пока вы не вернетесь домой. От забот и волнений отец превратился в старика. Он нашел кое-какую работу. Место временное, неприбыльное, но и на том спасибо. С того дня, как вы ушли из дома, отец ни одной ночи толком не спал. Он стал теперь другой. Постарайтесь понять, что произошло, и возвращайтесь поскорей. Постарайтесь понять, что произошло, и возвращайтесь поскорей. И вот настал день, когда мы сели в поезд, чтобы ехать в Чикаго. Билеты принес Лонни, он же отвез нас на вокзал. И Дженни нас провожала. Лонни, мы в таком долгу перед вами. Правда? Но поверьте, я найду работу и расплачусь с вами за все. Как тебе не стыдно, Джош? Пойми же, иногда люди делают добрые дела, не рассчитывая на плату. Ну и давайте, залезайте-ка в вагон и устраивайтесь. И смотрите, не забывайте нам писать. Нет! Обязательно! До свидания, Лонни! До свидания! Спасибо за все! До свидания! Спасибо! Прощайте!
Так завершились наши странствия. Суровая зима кончается. На улице пахнет весной, и у нас возникают надежды на будущее. Только вот суждено ли им сбыться?